что, ну, как бы своим давать, наверное, гранты не совсем корректно. А вот конкретно период исторический, прям всю историю города или какую-то часть вы планируете? Изначально вообще мы планировали именно военные годы затронуть, да, когда в Уфу переезжали предприятия оборонного комплекса, когда в Уфе производили много бензина, каждый третий танк был заправлен уфимским бензином, каждый четвертый самолет во время войны летал на уфимском двигателе. И мы хотели затронуть прежде всего вот эти заслуги наших жителей, которые помогли выковать победу в тылу. Но сейчас уже к нам поступают отзывы, что очень мало мы знаем об истории довоенной, об истории Уфы довоенной, вот после революции 17 года, да, и до 40-х годов. Поэтому мы решили теперь уделить внимание и этому периоду. Я думаю, в рамках фильма мы сможем это сделать. Вот, кстати, здесь очень важный... вот он вернулся, Рамиль. Давайте с вас начнем события недели. На ваш взгляд, какое событие самое важное? Допустим, скандал с художницей Еленой Савельевой и одновременно на следующий день буквально там начавшееся задержание и арестов активистов БО «Башкорт». На мой взгляд, мне кажется, технологически, политтехнологически, в общественном сознании они были достаточно связанные вещи. Поэтому вот мы разговаривали с некоторыми башкирскими общественниками, в частности, мне высказался об этом Урал Байбулатов. Он сказал так: был этот вброс соленый сделанный специально, чтобы было сделано так, что всю, собственно говоря, общественность отвратить от части сегмента башкирской общественности, когда вот начались там вот этот споры горячие, может быть, они к месту или не к месту, я тут не берусь судить, но настолько, мне кажется, это был искусственно завышенный спор, который перерывали, я скорее задержание там некоторых активистов бывшего Башкорта, я считаю, что это уже долгоиграющая тема, которая просто вышла на определенный новый этап. Это не события недели, это события уже многих, скажем, там, дней, месяцев. Но, тем не менее, скандал с Аленой Савельевой, он в эту линию, он сыграл свою роль, я думаю, так, информационно-общественном восприятии и так далее. И вот третье, скажем, топ недели, я объединил отношения, это их объединило в два события в одно, это переезд и Баш-РТС. Давайте мы его с вами кого в этом конфликте, Савельеву или сторону, которая ее осуждает? Я вообще никакой стороны в этих, понимаете, в чем дело? Меня эта картина никак не оскорбила. Я посмотрел, мне что-то понравилось визуальному взгляду, да, допустим. Вот я не ценитель я не художник, я не ценитель, я не могу там особо рассуждать по поводу современного искусства, во всяком случае, да. Меня это никак не оскорбило, да, может быть, моих там близких, вот меня жену, например, это задело, да, там, кому-то из родственников показывал, их задело, кто-то просто посмеялся и сказал так: да, неприятно, но реагировать не стоит, не надо кормить троллей, все правильная фраза, действительно, но вот эта перевозбужденная логика, она сыграла свою злую роль, и тем самым, что часть, скажем так, вот нашей фейсбучной прогрессивной интеллигенции, там, либеральной публики, она стала башкирского сингента, действительно сыграла злую роль, что отсекло. И получилось так, что когда все эти задержания случились, то, сочувствия никакого-то не случилось, потому что все люди уже ощущали, эти ребята там набросились на эту уфимскую художницу. А мы не знаем, кто на самом деле посылал угрозы, были ли эти угрозы на самом деле, как говорится, по которым там сейчас идут там новости по всем, там, что МВД проверку и так далее. Я считаю, что это первое. Второй момент, я в любом случае считаю очень опасным какие-либо ограничения, искусства, да. Искусство противоречивое, может быть, кто-то из художников говорит бездарное, кто-то говорит, что там где-то оно стоит там на грани, да, чего-то, но я не сторонник того, чтобы за это искусство Тем не менее, самое взвешенное, на самом деле, мне во многом оценка показалась показана, да. Поэтому, ребят, всегда надо быть аккуратным, всегда надо быть сдержанным. И сдержанным быть не только тем же художником, но и тем же комментатором и сценаристом. Потому что вопрос можно было решать и разговаривать без всяких публичных истерик, взаимных там обвинений и, соответственно, накаления обстановки на пустом месте. Потому что до этого скандала никто не знал и никто не заморачивался по этим картинам. Мне поэтому до сих пор кажется эта история искусственно созданной.
Потому что сотни людей видели эти картинки, не заморачивались до тех пор, пока, извиняюсь, там свой пост оскорбленный не поставил Руслан Габасов. Да? Я вам так скажу, это моя претензия лично к Руслану Габасову в этой истории в том, что картина может возмутить многих. Многие могут гневные посты писать. Многие могут быть и там свои претензии к художественному таланту госпожи Савельевой, да, предъявлять. Но Руслан Габасов, будучи общественной единицей или представителем определенных кругов башкирских, да, скажем так, общественности, бросать спичку в какой-то костер не должен был. Должен был осознавать ответственность не только за себя, за тех людей, которые к нему прислушиваются или там возьмутся. Если бы это сделал любой другой там, или представитель художественной интеллигенции, или литературной интеллигенции, и свои претензии бы предъявил и отнесся бы к этому нормально. Но когда человек, который, собственно говоря, не является представителем этого, не может художественный вкус оценить, имеется в виду, да, картину. Вот я не могу оценить, я на это не претендую. Мне может не понравиться или понравится, но я промолчу. Я не буду поднимать этого. Вот поэтому в этом отношении я считаю, что было подкинута спичка, и ее неразумно подобрали. Ну вот как раз... Я еще отметил всю ответственность на Руслана Габасова. Может быть, неправильно перекладывать, потому что, по сути, это тоже фейсбучное сообщество, оно подхватило этот конфликт. Это действительно история привела к атомизации нашего общества, но это произошло не из-за спички одного там, человека, двоих, троих, а просто сама, может быть, вот зрелость сегодняшнего нашего общества, она привела к тому, что вот, люди просто перессорились друг с другом в Фейсбуке, перессорились друг с другом потом в офлайн, а в итоге все это привело к тому, что таким образом, сами того не желая, люди повысили цену этим картинам, которые, ну вот я тоже не искусствовед, не могу ничего сказать, но могу согласиться с мнением Камиля Бузыкаева, да, который мы, в принципе, все уважаем как талантливого человека, да, безусловно. И он сказал, что эти картины абсолютно с точки зрения искусства ничего не стоят, но их цена возросла только, их внимание к ним, и, соответственно, цена их возросла только из-за того, что вокруг них происходит. Ну, мы знаем, что там картины нарисованы фломастерами, там, вот это уже там, меня смущает, хотя я не искусствовед, не могу давать никакой оценки творческой. Да, возможно, эти картины имеют право на существование. Но к настоящему времени все эти картины уже проданы, потому что я обращался к Алене и говорю, там, можно купить у вас? Ну, я бы там, может быть, даже подумал насчет того, чтобы какую-то из этих изображений, ну, куда-то в какую-нибудь свою коллекцию приобрести. Но она говорит, все уже продано. Уже все продано, и таким образом мы просто неосознанно сыграли на руку художницы. Художница стала, во-первых, никто не знал, кто такая Алена до этой истории. Теперь каждый второй житель республики ее знает, она получила узнаваемость. Она получила капитализацию своих работ, она будет продолжать, как она объявляет, свою деятельность в этом направлении, будет продолжать этот цикл. Будет это вызывать дальше или не будет какой-то хайп в обществе, это уже второй вопрос. Я думаю, постепенно весь этот хайп спадет на нет, и на эти картины, дальнейшие, да, картины из этой же серии, никто внимания не будет обращать. Может быть, это как раз и была та прививка, необходимая нашему обществу, чтобы стать более защищенными от таких вот, от таких вирусов, скажем, информационных вирусов, да, вот, если это сравнивать все с эпидемиологией. Вы знаете, вот здесь очень к месту, к вашему высказыванию о ценности произведения искусства стоит вставить цитату Виктора Пелевина из книги «Айфак-10». Там как раз вот эта тема задевается, и вот что там написано. «Грязный секрет современного искусства в том, что окончательное право на жизнь ему дает или не дает это Das Kapital. И только он один. Но перед этим художнику должны дать формальную санкцию те, кто выступает посредником между искусством и капиталом. Люди вроде меня, там говорит герой, арт-элита, решающая считать железку с помойки искусством или нет. И, наверное, современное искусство, произведения часто получают как раз свою популярность и набивают себе цену вот именно благодаря тем самым посредникам, да, которые решают, искусство это или не искусство. Ну что ж, мы с вами в такой реальности живем. А вот что касается
касается высказывания Рамиля о человеке, который будет как бы расширять рамки сознания, что ли, человеческого, как вы, цивилизатор, кажется, его назвали, если не ошибаюсь. Да, вот. Да, именно. А кому тогда быть этим цивилизатором, понимаете? Ведь для развития, как говорится, нужен прогресс, по моему мнению, а все, что, конечно, там, где есть прогресс, все это, в том числе еще, как это называется, созидательное разрушение, да? Когда... Айдар, я отвечу. Очень просто. Знаешь что? Алена Савельева, то есть заявка Алены Савельевой на роль цивилизатора в башкирском сообществе провалилась. Это однозначно. Да. Ну, как я тоже у себя в Фейсбуке писал, что вот на самом деле свобода слова, да, мы постоянно с вами говорим, свобода слова — это важный инструмент демократии, мы не должны ограничивать свободу слова. Но в то же время ведь... Когда люди, они могут просто высказываться, что им не понравилось это произведение искусства, но когда они начинают уже угрожать фактически, там даже у комментаторов в сети были отсылки к убийству французского учителя, когда ему отрубили голову просто за то, что он там демонстрировал определенные картинки. Это... Вспомните тоже, аналогии проводились с этой историей. Карикатуры на пророка, которые были опубликованы во Франции. Вот. Но в данном случае ограничением является законодательство. У нас есть законодательство, по которому нельзя оскорблять там чувства верующих. И эти работы не оскорбляют чувства верующих с юридической точки зрения. Поэтому... Подожди, а им еще оценку не давали, Артем, не торопись. Им еще оценку не давали, еще не было проверки проведенной и не было ее результатов, поэтому я бы не торопился. Это же не на религиозную тему работает. А мало ли, можно в любой теме интерпретировать. Ну, если исходить из российской судебной практики, то да. От экспертов многое зависит, от экспертов. Конечно, мы же понимаем. Вот это очень важно. Это очень важно на самом деле, да. И, кстати, знаете, вот раз уж тема такая большая, мы ее много обсуждали, давайте уж и мы тоже посвятим этому много времени. Вот до перерыва на новости осталось 2 минуты буквально с половиной. Многие люди, которые призывают, значит, там даже посадить Алену Савельеву за эти произведения, для кого-то не искусство, для кого-то, как их, мазки, да, там, как называли еще, эти люди сравнивают ситуацию с Рамилей Саитовой, с ее высказываниями. Вот, например, на мой взгляд, я очень много об этом размышлял, наверное, эти ситуации совершенно несравниваемые, потому что, что касается высказываний Рамили Саитовой, там действительно был некий призыв, да, к сносу крестов, ну, это как-то странно сравнивать. Без экспертизы мы, люди в здравом уме, можем примерно для себя понять, что там было нарушение закона, да, переступила она черту. Здесь я не вижу, ну, Рамиль тоже не видит, да, Айдар не знаю. Поэтому... Я вижу в одном только связь. Вот смотри, связи прямой никакой нету, потому что я считаю, что Рамиля позволила себе очень неправильные и так далее резкие, прямые высказывания, подчеркиваю, прямые в отличие от художника. Вот я знаю, что Артем у нас по образованию психиатр, да, и я поэтому, как говорю, то, что я все-таки посчитаю по Рамиле, видимо, надо как бы высказывание женщины через эту, да, призму тоже просмотреть, да, мне имеется в виду про Рамилю Саитову. И одновременно тоже, если возьмем раннее творчество той же Алены, мне эти картины тоже смутили, честно говоря, по многим вещам. Я тут ни к чему не призываю, ничего не говорю, но схожесть может быть так, что мне показалось, что люди находятся немного в пограничном состоянии. Мне показалось. Оба человека. Но здесь надо, я бы сказал, с точки зрения психического здоровья, Алена как раз более в выигрышном положении выглядит, потому что она хайпанула и сделала себе на этой истории, поймала волну, сделала себе имя и, по сути, вышла из этой истории с плюсом. Да, мы видим это огромное количество материалов. Телеканал «Дождь», «Медиазона», «Мэш», все что угодно. Это просто уже федеральный масштаб большой. И, насколько я знаю, очень много отзывов, и Алена тоже получает в том числе. Но мы с вами прервемся буквально на несколько минут на новости и продолжим. Оставайтесь с нами.
13 часов 30 минут московское время. Добрый день. В студии Ирина Меркулова. Новости на Эхе. С 20 января в Москве заработают выездные пункты вакцинации против коронавируса, сообщает мэрия. Привиться можно будет в том числе в нескольких торговых центрах, в частности в ГУМе. Прививка будет бесплатной. Подчеркивается, что пункты будут оснащены необходимым морозильным оборудованием для правильного хранения вакцины. Министр здравоохранения Михаил Мурашко предупреждает, что вакцинированные от коронавируса должны носить маски вне зависимости от уровня антител. По словам министра, вакцинация надежно защищает от тяжелого течения и в большинстве случаев от заболевания, но вакцинированный человек может передать инфекцию тем, кто не защищен. Все российские школы с 18 января возобновят очный формат обучения, объявил министр просвещения Сергей Кравцов. По его словам, исключение сделано только для школ в регионах, которые сейчас находятся на карантине из-за коронавируса. Кравцов подчеркнул, что информация о постоянном дистанционном обучении, которая в последнее время фигурирует в социальных сетях, не соответствует действительности. В Москве максимальный суточный показатель по смертности от коронавируса: скончался 81 человек с подтвержденным диагнозом COVID-19, сообщает оперативный штаб. В целом по России за прошедшие сутки умерли 555 человек, заразились почти 25 тысяч, в том числе свыше 5,5 тысяч в Москве. 21 января Большая палата Европейского суда по правам человека огласит решение по существу по межгосударственной жалобе Грузии против России в связи с войной 2008 года, сообщил глава международной группы «Агора» Павел Чиков. Ранее ЕСПЧ признал частично приемлемыми обвинения Украины против России по Крыму. Окончательное решение по жалобе будет вынесено позже. Мосгорсуд оправдал 2 жителей столицы, которых агент полиции спровоцировал на покупку наркотиков. Ранее районный суд приговорил обвиняемых к году колонии и освободил от наказания по истечению срока давности. Мосгорсуд признал их право на реабилитацию. В этом году цены на сотовую связь могут вырасти на 15%, предупреждает информационно-аналитическое агентство Content Review. По словам экспертов, главным фактором, повлиявшим на динамику доходов операторов, стала пандемия коронавируса и финансовый кризис. В пресс-службе Мегафона сообщили, что сейчас оценивают актуальность действующих тарифов. Представители Билайна и МТС отказались от комментариев. Фонд президентских грантов объявил победителей конкурса для некоммерческих организаций. Как пишут «Ведомости», самые крупные гранты в 2021 году получат проект Юрия Башмета «Молодые дарования России», фонд доктора Лизы, Союз кинематографистов, Лиза Алерт и фонд «Вера». Всего на конкурс было подано 9 тысяч заявок от НКО. На 2000 победителей распределят свыше 4 миллиардов рублей. В Москве в ближайшие сутки облачно, снег, местами метель, ночью до 19 мороза, завтра днем, как и сегодня, минус 13-15. Ирина Меркулова, служба информации, Эхо Москвы. В любой сложной ситуации сохраняйте спокойствие, дышите ровнее. А если нужны лекарства, ищите их на сайте и в приложении farmland.ru. farmland.ru. Удобный поиск лекарств. Имеются противопоказания, требуется консультация специалиста. Категория 18+. 16 и 17 января Башкирский государственный театр кукол приглашает на новогодний спектакль «Морозко». Это старая добрая сказка о хорошей девочке Дашеньке и ее вредной сестрице Пашеньке. Кого же из них Дед Мороз наградит подарками? Об этом вы узнаете, посмотрев нашу сказку. Начало в 12 и 14 часов, категория 0+. По понедельникам и четвергам после 13 часов в студию «Эхо Москвы» в Уфе приходят те, кто хочет сделать наш город лучше. Слушайте совместную программу «Эхо» и Центра современного искусства «Облака» «Парк искусств». Ведет программу Валерьян Гагин. Телефон рекламной службы «Эхо Москвы» в Уфе 216 35 99. Радиостанция «Эхо Москвы» в Уфе представляет программу «Редколлегия». Главные новости из жизни республики разбирают и анализируют журналисты и редакторы уфимских СМИ. Продолжаем в эфире «Эхо Москвы» в Уфе программу «Редколлегия». Это программа, в которой редакторы и журналисты уфимских СМИ подводят итоги недели. Меня зовут Айдар Ахмадиев, а мы в прямом эфире. В гостях у меня, я напомню, Артем Валиев, главный редактор медиахолдинга «Башинформ», и Рамиль Рахматов, обозреватель портала «Про Уфу» и газеты «Бонус». Практически всю первую половину мы посвятили обсуждению ситуации с уфимской художницей Аленой Савельевой. И я предлагаю уже, наверное, перейти к Артему в нашей рубрике «События недели» и
спросить у него, какие же события, на его взгляд, стали самыми важными. Вот давайте первое место, по вашему мнению. Ну, мои события, в принципе, в двух случаях совпали с событиями, которые назвал Рамиль. Ну, Башкорт, аресты, оружие, которое там нашли, ну, там, насколько известно, 3 единицы. Сейчас идет разбирательство, идут суды. Сегодня, кстати, были суды по мере пресечения, по 2 месяца ареста, 4 уже дали. Вот, но дальше во что это выльется, здесь будет решать следствие и суд. Вот, но мы следим за этим. Но история, конечно, не сегодняшняя, не этой недели. История началась в Кармаскалах. Еще в ноябре. Артем, а вы по этой истории все-таки Башинформ, спрашиваю, определились? Так что там было? Потому что у вас версий было миллион. Были армяне, не были армяне, бытовой конфликт и так далее. То вы сегодня это определились для себя, Башинформ? Были там армяне или не были? У нас нет задачи разбирательства проводить и определяться. Так и вы же пишете. У нас просто разные источники. Один говорит, что были армяне, другой говорит, что не были армяне. Вот, источники в прошлый раз говорили, что у них там миллион стволов нашли, а сейчас выясняется, у них только 3 ствола нашли. У кого-то оказались они разрешенные, у кого-то не разрешенные. Вы ссылаетесь-то где здесь? Вы ссылаетесь на непонятных людей, на непонятные телеграм-каналы, Артем, понимаешь? Я вот просто, понимаешь, вот к чему говорю? Из-за вот этих всех историй информагентство Башинформ, на мой скромный взгляд, что-то как-то раздвоилось. Есть вот Башинформ, который там выпускает до 100 новостей в день, которые там информационный характер, и некий Башк-фейк-информ, который вот выпускает 2-3 такие новости, ссылаясь на телеграм-каналы, называя их источниками, которых параллельно меня оболгут там или прочих, да, людей. Вот я просто хочу спросить, а все-таки вы какому источнику доверяете и все-таки какую информацию вы подаете? Почему у вас противоречивая информация идет даже вот в тех же новостях? И потом она чередуется ведь у вас? Рамиль, специфика информагентства именно в том, чтобы оперативно подавать ту информацию, которая появляется. Если мы будем ждать, пока суд пройдет, пока выяснят, было там оружие, не было оружия, так все другие информагентства, с которыми мы конкурируем, в том числе федеральные, такие как Интерфакс, РИА Новости, ТАСС, они тоже здесь в регионе работают, у них тоже есть свои источники и в правоохранительных органах, и среди общественников, общественных организаций. Поэтому если мы не будем пользоваться всеми возможными источниками информации, то мы проиграем априори, просто будем неконкурентоспособны в интернете, потому что сегодня век постправды, да, так называемый. То есть, Не-не-не, вы тут пожалуйста, Шамиля Валеева терминами не пользуетесь, вы конкретно отвечаете. Для вас телеграм-канал с 20 подписчиками – это источник? Телеграм-канал с 20 подписчиками – это повод задуматься над той информацией, которая там публикуется. Но мы никогда не публикуем. Меня, да? Если мы, допустим, прочитали в таком телеграме, что солнце сегодня не встало, и мы не подтвердили эту информацию у Росгидромета, там, условно говоря, то мы такую новость не опубликуем. Потому что понятно, что в телеграме очень много фейков. Кстати, это интересно. Сами пишем фейки, которые распространяются в телеграм-канале. Это те же школьники, которые занимались в коровнике, потом выяснилось, что все-таки они не занимались, а делали там постановочное видео. Это, помните, из Уфимского морга якобы были снимки, распространенные тоже в телеграм-каналах, о переполненном морге. Потом выяснилось, что это было учреждение Барнаула. Фотографии. Артем, я вас прерву, прошу прощения, вот про коровник я все-таки добавлю, да, потому что этим материалом именно на «Эхо Москвы» в Уфе занимался я, и могу сказать, что на самом деле после того, как вот в том числе и на Башинформ появился материал о том, что эти родители извинились, я связывался с людьми, которые живут в селе Новомусино, если не ошибаюсь, и они мне сказали, я не буду говорить кто, это они попросили об анонимности, потому что боятся, это их можно понять, они сказали, что на самом деле вот к ним приходили и
просили, значит, записать вот такое видео, извиниться, потому что мы заберем ваших детей, привлечем органы опеки. Все-таки вот я с этими людьми лично разговаривал, и могу сказать, что, знаете, история очень неоднозначная. И потом еще и прокуратура, в том числе, подтвердила, да? Подтвердил, что это не фейки, как что фотографии. Как фотографии, они не фейки, да, там дети настоящие, коровник настоящий. Они туда пришли и сфотографировались, фотография настоящая. Но фейк — это та история, под которой пытались представить вот эти фото. То есть история, как будто бы они ходят туда в коровник учиться. На самом деле они получают задания по WhatsApp, выполняют их и возвращают учителю. Для этого достаточно и низкой скорости интернета. Но, возможно, они бегали туда, потому что там чуть-чуть быстрее можно скачать эти задания. Но это не значит, что они там сидели и с учебниками учились. Хорошо. Ну что ж, это события давно минувших дней. Вот раз уж вы назвали на первом месте аресты участников конфликта в Кармаскалах, так их назовем, да, и которые и там якобы причастны к Башкорту, в том числе запрещенной в России организации, знаете, вам не кажется странным, что прошло уже очень много времени, прошло сколько, 2,5 месяца, да, после того, как их задержали в Кармаскалах в ноябре, и только сейчас мы узнаем, вот, что уголовные дела заведены из-за там, в том числе из-за незаконного ношения и хранения оружия. Почему сейчас? И не кажется ли вам странным, что люди, которых вот тогда так довольно жестко задержали правоохранительные органы, и которые знают, что за ними следят однозначно до сих пор, будут хранить под шкафом пистолет? Вам не кажется это просто странным? Как-то так вроде бы не поступают, наверное. Это вопрос к правоохранительным органам, прежде всего. А вам не кажется странным, что до сих пор нет ни одного официального комментария правоохранительных органов? Почему? Мы к этому привыкли, это традиционно. Традиционно, когда правоохранительные органы просто говорят, мы не будем комментировать. И все. Это вот это отдельная проблема, отдельный вопрос открытости правоохранительных органов. Они, в том числе, вот у нас были такие случаи, когда мы посылали им запрос, и по закону они должны ответить на наши вопросы в течение 7 дней, но никакого ответа мы от них не получали. И я думаю, и вы тоже неоднократно с таким сталкивались, да? Правоохранительные органы у нас действительно молчат, и это плохо, наверное. Как вы считаете, Рамиль, как вы считаете? Я считаю, что вот как, если говорить, нам всегда отвечали так или иначе, в той или иной форме, они могли, иногда ответ приходит не как ответ, но когда ты на неответ отвечаешь жалобы в прокуратуру, то уже те же МВД, тот же Следком начинают реагировать. Здесь я не соглашусь в этом моменте. Но насчет странности, да. Скажем так, я не удивлен, что дело возбуждено, потому что, скажем, жесткость операции, когда Гром там людей вязал ни за что, ни про что и крушил машины, правоохранителям всегда такие вещи нужно оправдывать. Оправдывать нужно возбуждением какого-либо дела. Соответственно, для того, чтобы сказать, вот мы, дескать, ловили там разбойников, преступников и так далее, чтобы тех же оперативников на местах прикрыть. Поэтому возбуждению уголовного дела я не удивлен. Но я абсолютно удивлен и не верю в возбуждение уголовного дела уже по 222 или 3 гуся, она говорится, а не 3 лебедя, как придумали. Другие 3 гусям я удивлен. Почему? Потому что, извините, когда у них изымали оружие, якобы изымали оружие тогда еще, без комментариев МВД, опять же, со ссылкой на неназванные источники Башинформа, да, скажем так. Потом выяснялось, что у кого там действительно оружие там изымалось, оно оказывалось законным, травматическим, никто ничего и никаких претензий по нему в тот момент не было. Столько месяцев прошло, домой пришли к людям, и якобы у них нашли незаконное оружие, символику и так далее. И в итоге пришли к десяткам людей, но нашли всего лишь 3 ствола, притом как до смешного обрез. Да никто не будет дома хранить бандитский обрез, потому что охотничье ружье гораздо для любого мужчины полезнее. Потому что обрез — это бесполезное абсолютно оружие. Да? В нормальный, здравом уме человек нормальный ствол не будет так хранить, это 2. В-третьих, мы просто прекрасно знаем практику подкидывания оружия. Вопрос не в этом, как говорится, репрессивная машина раскрутилась, на мой взгляд, именно от властей Республики Башкортостан, как бы тут Артем не ссылался на правоохранительные органы, да, но это никак не освобождает от собственных ошибок бывших активистов. А этих ошибок было много, да, скажем так, зная, что к ним пристальное внимание после запрета организации, после событий на Куштау. Кто просил отправлять кого-то или куда-то в неизвестном направлении с чужого райцентра? Вот это была ошибка. Люди 15 лет в общественной движухе,
и совершают такие ошибки. Таких ошибок накопилось. Вот я, вот как человек, который следит за башкирским общественным движением, вы даже как журналисты понимаете, что большое количество ошибок уже подразумевает, что либо человек уходи из движения, либо ты делал это специально. Это раздражение, скажем так, в башкирском сегменте общественности, оно действительно тоже есть по этим событиям всем. Вы понимаете, кому я адресую это раздражение. Что касается... Я это вполне говорю откровенно. Что касается подброса оружия, ну, вероятности подброса оружия, Альмира Жукова, член СПЧ, разговаривала с Ильдаром Кенесаровым, да, одним из задержанных, и сегодня вот его как раз в изолятор поместили на 2 месяца по уголовному делу. Альмира Жукова разговаривала с ним еще после событий на Куштау, как она мне сегодня в интервью сказала, и якобы, значит, Ильдар тогда волновался, что вот могут подкинуть оружие, чтобы просто завести уголовное дело на экозащитников. Потом прошло уже, понятно, почти полгода, и... Вот мы видим, что подобное происходит. Еще, кстати, что здесь странно. Это, конечно, со слов супруги Ильдара, Резиды Ибрагимовой. Я с ней разговаривал на эту тему. Она сказала, что когда к ним выломали дверь, зашли правоохранители, и причем много человек из их группы просто опознать невозможно было, потому что они отказывались показывать, по ее словам, удостоверение. Значит, 2 человека... из этих правоохранителей, так их назовем, они оставались в помещении, в одном из помещений их частного дома. При этом, когда обыск устраивали, все уходили, как бы ходили по дому и сопровождали этот обыск. Айдар, я предлагаю вот эти детали, знаешь, не объяснять почему. У нас есть УПК. По УПК строго ограничено время обысков и оперативно-следственных мероприятий на дому. Со стольки-то часов до стольки-то часов. Вот эта манера выпинывать двери и заходить без стука в 6 утра, она подразумевает на то, что оперативники и другие сотрудники следственно-оперативных групп заходят уже в нарушение УПК и уже что-то непонятное творят. Это первое, априори. Понимаете? Уже априори мне не нужно здесь ничего доказывать. Когда мне в 5 утра выбьют двери и так далее, без предупреждения, там, человек даже проснуться не успел, да, к примеру, может случиться что угодно. И как угодно. И любой у меня окажется инструмент, и любой стажер понятой из сотрудников все это подтвердит, понимаете? Поэтому верить вот в это, ну, забавно, да, скажем так. Поэтому что-то объяснять по деталям тоже мало это. Понимаете, нет доверия к таким вещам уже подорвано со стороны правительства. Есть защита, то есть если адвокаты докажут, что да, действительно неправильно были вот эти обыски, но с делом Голунова же получилось, там, да, подкинули, все доказали. Просто нужно здесь, если действительно это были какие-то незаконные действия со стороны правоохранителей, это работа защиты. Знаешь, Артем, как это легко делается? Пример тебе приведу нашего золотого прокурора Гарифуллина, да, так называемого, да? К нему домой зашли с обыском в одно время, это потом, это я уже точно знаю, да, по суду с его супругой, которую мы выиграли благополучно, да, но тебе могут в дом зайти в 5 утра, в 6 утра, но оформят, как будто зашли тебе в 10 утра. Протокол. Так что все вот эти часы, и потом ты не докажешь. Есть средства фиксации, сами люди могут снимать на телефон, поэтому, тут у людей телефоны тут же отнимаются, ты знаешь. Сомневаюсь, что это возможно в таких условиях стрессовых, тем более, да, и когда у вас просто отнимают мобильный телефон, или там вы заранее не предусмотрели видеонаблюдение у себя в квартире. Ну, тоже такая, конечно, очень... У меня есть, заранее предупреждаю. Ну, все, теперь об этом все знают, Рамиль. Хорошо. Я заранее предупреждаю. К вам с обыском, видимо, надо с опаской лезть, да? Да. Предусмотреть многое надо. Ну хорошо. Что касается Баш-РТС, вот хотел бы тему недели, раз уж мы обсудили тут и художницу, и задержание карамаскалинцев, так их назовем в кавычках. Баш-РТС. Вот знаете, что хочу вас спросить? Сколько вам пришло, какая сумма вам пришла? Рамиль, вы уж живете не в Уфе, да? Артем, вот если вы живете в Уфе, сколько вам пришло за декабрь? Я тоже живу не в Уфе. Но я видел платежки моих коллег, да, с которыми работаю, они просто приносили, да, на работу вот эти квитанции, которые им пришли, плата за отопление. Там какие-то безумные цифры, там люди платят по 8, там, по 9 тысяч рублей квартплату за, в том числе, там, большая часть это отопление. Ну, допустим, из 8 тысяч, я лично видел, 5 тысяч было за отопление, то есть это больше половины. Но когда я жил в Уфе в квартире, да, естественно, на тот момент
я помню, мы за квартиру платили значительно меньше. Сейчас сумма квартплаты приближается к сумме аренды квартиры. То есть, ну, условно, однокомнатную квартиру в Уфе можно арендовать, наверное, за 15, вот, а квартплату будешь платить 8-9 тысяч. То есть это большая надбавка. И здесь у меня сразу тоже есть реплика небольшая, господа. Вот я тоже хоть не живу не в городе, но один высокопоставленный чиновник мне прислал одну интересную мысль. А вы, говорит, смотрите, в какую сторону? Они же оправдывают тем, что они сейчас ведут реконструкцию, инвестиции, нам необходимо БашРТС и разное, все многое прочее. Говорит, я вот сейчас дословно не вспомню, но он мне интересные выкладки положил. Он мне, вы, говорит, посмотрите чистую прибыль БашРТС, вы посмотрите тот так далее, их расходы и так далее. И выходит, что у них чистая прибыль 9 миллиардов. Ребят, ну, если при таких чистых прибылях вы еще так настолько наглеете, то есть давайте мы посмотрим на самом деле на чистую прибыль предприятия, на расходы, сколько они вкладывают в инвестиции, в реконструкцию. Тогда песня зазвучит иными красками, мне кажется. Ну, вообще, да, вообще вот тут очень много вопросов к ресурсоснабжающим раз и к управляющим компаниям. Потому что и те, и другие, в принципе, здесь химичат, да, с этими платежками. И, знаете, даже вот сами коммунальщики говорят, те люди, кто исправно платят, вовремя платят, да, по платежкам, они платят, а со временем платят больше, потому что управляющие компании видят эти люди добросовестные плательщики, да, они платят больше. Те, кто не платят, им, соответственно, уже потом как-то начисляют поменьше. Потому что посчитать, посмотреть и проанализировать. Мы брали платежку и пытались по формулам посчитать, правильно начислено, неправильно. Вот я говорю у сотрудника. Оказалось, что там превышение 42% может быть максимальное, да, превышение в декабре по отношению к ноябрю. У него было 46%, то есть, ну, все равно превышение. Но даже вот эту, чтобы посчитать разницу, пришлось там потратить немало времени, чтобы понять, вникнуть в эти формулы. И вот эти формулы запутывают пользователя. Проверить каждую цифру практически невозможно вот обычному жителю. Поэтому то, что мы вот с Рамилем отапливаем себя сами, так скажем, да, включил котел, там прибавил, убавил, это на самом деле очень, очень удобно с точки зрения того, что ты точно знаешь, что ты не переплачиваешь. Ты платишь за тот газ, который сжег. И стоимость в связи с этим коммунальных услуг за городом намного ниже. Там, ну, условно говоря, вот мы там за тот же газ за полгода заплатили 15 тысяч рублей за полгода, за 6 месяцев. А в городе квартплата за 1 месяц стоит 8 тысяч рублей. Вы знаете, это несопоставимая вещь. Вот, предлагаю всем переселяться за город, развивать наши загородные поселки. Это подстегнет и строительную отрасль, в том числе и риэлторство. Я все стремлюсь рассказать вам историю. Дело в том, что буквально вчера или позавчера мы получили звонок в редакцию, я ответил, и, значит, 85-летняя бабушка звонит и плачет в трубку очень громко. Она говорит, что мне было 10 лет, когда закончилась война. И мы думали, что на юбилей Победы нам что-нибудь подарят. А подарили нам, отняли льготы, вот и все. Вот что подарили. Вот такой интересный подарок. А сейчас еще и отопление дорого стоит, полпенсии. У меня есть просьба, поскольку я нахожусь в отпуске, немножко нарушить формат вашей передачи. И я хочу все-таки себе позволить, для меня горячая тема, позволить себе... Ну, не прямо сейчас в эфире, чтобы Артем ответил на эти вопросы, но как все-таки руководителю Башинформа я ему задам эти вопросы, чтобы он, ну, как-то в будущем или там к нам на эфир пришел, или к нам прям ответил на эти вопросы, потому что боюсь, что он не ответит. Все-таки то, что сейчас на Башинформе происходит, это с чьей команды происходит? Кто авторы вот этих таких материалов непроверенных? Потому что ваши штатные сотрудники, приличные, в принципе, люди, они все говорят, мы даже эти материалы даже на сайт не ставим, они просто ставятся неизвестно нам людьми. Это первый вопрос. Второй вопрос. Кто дал команду Башинформу чуть ли не там регулярно ставить материалы направленные против Муртазы Гудылыча Рахимова? Это от Радия Фаритовича команда такая? Это мой второй вопрос. И третий вопрос, который это уже вынужденный тоже вопрос. Мы с тобой, Артем, стояли по разные стороны баррикад, уже лет 10, но друг друга всегда уважали, и мы знали, что за последние 8 лет никаких личностей, родных друг друга старались. Никто вот, ну, в разных лагерях не трогали, так ведь?
Но, к сожалению, началась такая тенденция, что, например, к Руфе Гореевне, к ее родственникам приходят сотрудники именно Башинформа и пытаются там Козаларда, там, или, ну, я по-русски говорю, сватей, у других просто родственников, разведенных и так далее. Ну, расскажите, какая там злая Рахимова, там, или там, какой злой Муртаза Губайдулович. То есть занимается именно личностными вещами. Раньше этого не было. Вот зачем Башинформ этим занимается? Кто дает такие команды? Артем, если можно, давайте короткие вопрос. ответы, потому что у нас осталось совсем немного времени, а я обещал еще цитату недели привести и заголовки. Более подробно мы с Камилем пообщаемся потом еще индивидуально. А так, что касается Муртазы Губайдуловича, мы его очень уважаем, первый президент республики, и против него ни одного негативного материала не было. Против сына... Вчера живой материал. Против сына. Живой материал, абсолютно. Скажем так. Это уже другой вопрос, это другой человек, там сын за отца не отвечает и наоборот. Поэтому здесь нет никакой... не было материалов против Муртазы Губайдуловича. Вот это факт. Надо зафиксировать. И второй момент. Все, что у нас публикуется, это публикуется исходя из редакционной политики. Есть редколлегия. А кто ее определяет? Это... коллективно определяется, есть редколлегия информационного агентства, есть главный редактор, есть председатель совета директоров, есть директор информационного агентства. У нас большая структура, больше 100 человек работает на предприятии. И третье, специфика информагентства, она предполагает, что материалы не имеют авторов. То есть это новости, мы ленты новостей, телеграф, телетайп, да, как это раньше называлось. Это материалы, не имеющие авторов. Поэтому никаких авторов мы нигде не подписываем. Это информация от Башинформа, от информагентства. Артем, извините, короткий вопрос. Нет. Спускают вам материалы сверху откуда-нибудь? Ну, говорят, опубликуйте. Нет, это невозможно по закону. Угу. Хорошо. Все? Ваши сотрудники мне лгали. У нас есть редакционная политика, исходя из нее работает информагентство. Конкретно механизмы формирования этой информационной политики мы не раскрываем, потому что это уже... Кто на сайт новость ставит, конечное лицо? На сайт ставить новость могут все сотрудники информагентства, имеющие доступ, творческие сотрудники, я имею в виду, журналисты, все. И не ставя в известность ни главного редактора, никого, дежурный, например, ночью что-то взорвалось, он поставил. То есть технический доступ у всех есть. Вот, давайте все-таки цитату недели-то. Да, давайте. Мы перейдем сначала, послушаем отбивочку. Артем, пожалуйста, раз уж вы начали, цитаты недели, только коротко, пожалуйста. На деле бирские пельмени, отметил Хабиров на оперативке, сказал, ешьте пельмени изысканные. И вот какую рекламу я делаю. Сейчас на меня какой-нибудь депутат, вспоминаем историю с Чувилиным, подаст какую-нибудь жалобу о гастрономическом патриотизме. Да, теперь. Бирский спросил у производителей, почем мясо закупают, а в Баймаке фермерам некуда этого мяса девать. Вот, у меня такая цитата. У меня цитата. «Советский Союз был самым справедливым и прогрессивным государством, власть в котором принадлежала трудовому народу». Пропускаем, и та же цитата. «В этих целях объявляем сбор средств на сооружение и установку бюста Сталину. Памятник в Уфе был, и наш долг вернуть вождя на улице столицы». Это Риском КПРФ об установке мемориала Иосифу Сталину. Рамиль, у вас какая цитата? Ну, вот смотрите, я соглашусь с цитатой, которую ты сейчас привел, потому что власть принадлежит, значит, не товарищу Сталину, а трудовому народу, и поэтому смешная фраза, цитата самая лучшая. Я, честно говоря, не подобрал ни одной цитаты, потому что принципиально решил в последнее время не цитировать представителей государственной власти. Мне больше заголовок понравился вот за эту неделю. Я обычно традиционно заголовки отдавал «Коммерсанту» всегда. Ну вот сегодня интересно, у них заголовок был «Оскорбление части достоинства». Замечательный заголовок, но тем не менее я дал первое место другому заголовку, коллеге Иванову с «Правды ПФУ». Это фонд капремонта. Башкирии стал
стал лифтом для Сидякина и боксерской грушей для ФАС. Это интересная, вот болезненная тема для нас и цитата. И вас, коллеги. Да, ну что ж, у нас заканчивается катастрофически мало времени осталось. Это был Рамиль Рахматов, обозреватель портала про Уфу и газеты «Бонус», также Артем Валиев, главный редактор медиахолдинга «Башинформ». Меня зовут Айдар Ахмадиев. Запись этого эфира вы можете прослушать на YouTube-канале «Эхо Москвы» в Уфе и на подкаст-площадках Яндекс.Музыка, ВКонтакте, Кастбокс и Apple подкасты. Всем хорошего дня, до свидания и хороших выходных, самое главное. Сегодня пятница. Спасибо.